Друзья, всем привет! Сегодня на ремонте Mitsubishi Lancer. Я тут маленечко уже раскидал. И причина — жор масла. Крышку клапанов снял и впускной коллектор. Впускной коллектор, вот можете посмотреть, как он крепится. Две шпильки, то есть две гаечки вот отсюда через коллектор и 3 болта. Потом снизу откручиваете вот болтик крепления, и сбоку, где дроссельный узел, заслонка, здесь откручиваете 2 болтика от корпуса двигателя и 2 болтика здесь вот к дросселю прикручиваются. В принципе, 2 шланги и топливную шлангу. Вот так вот она снимается. Не сильно так заморочено. Приподнимаете с одной стороны, тут вот, и с другой, и отводите. Шланг вытаскивается с трубки рампы. Ну, вкратце, как бы сказал, все датчики тут все подсоединил, и косу он туда в сторону маленько отвел. Там еще, конечно, разбирать. Сейчас что я сделал? Вот шкифтом помпы снизу проще подлезть и открутить, чуть-чуть хотя бы сорвать вот эти болтики, 3 болта. Вот они болты. Вот сейчас буду снимать вот он, натяжитель. Сейчас приослаблю и сниму ремень. Вот потихоньку разборка идет. Шкив я уже открутил. Как открутили шкив, сняли стартер, заклинили замаховик и открутили. Сейчас вот буду. Снял поддон, сейчас вам покажу поддон. Походу нас ждет здесь сюрприз. Смотрите, стружка. Как вначале объяснил человек, что ест масло, и потом у него вроде как перескочила цепь. Цепь посмотрели, она стоит по меткам. Я так понял, что у него появился стук, он подумал, что цепь перескочила. Походу у него что-то там или со вкладышем, или еще с чем-то, потому что тут бронзовая даже какая-то стружка присутствует. Сейчас второй буду поддон, так сказать, плита алюминиевая, которая. Сейчас сперва лобовину сниму, потом тот поддончик второй, и увидим результат, что там вообще случилось. Вот маленько еще покажу, как тут вот поддон снял. Чтобы снять поддон, надо компрессор кондиционера открутить. Здесь вот такое вот крепление, вот оно. Сперва надо будет открутить, потом 2 болта вот таких вот, которые держат еще вот эту вот плиту вот здесь вот, и потом маленькие болтики откручиваем, и откручивается, и в принципе легко поддон вот с этого герметика оторвался. Герметик еще походу, наверное, заводской. Тут еще никто не лазил. Ну, как бы кому-то интересно, может быть, вот так вот вкратце. Так снять поддон. Такой вот масляный насос здесь. Парень уже понабрал кучу запчастей. А тут может быть и не в этом причина. Думал, что цепь перескочила еще. Ну ладно, разбираю дальше. Ну вот, лобовину я убрал, кстати, вообще прям легко. Она отошла от блока с головкой, прям герметик. Вот такой вот здесь
Но головка здесь, наверное, по ходу менялась, потому что здесь написано, это контрактная уже головка. Смотрим, как тут по меточкам вот все стоит. И здесь вот человек говорил, что перескочила цепь, ну и плюс масложор. А так, смотрим гидронатяжитель, вот сколько у нас вышел. Не сказать, что сильно прям много, нормально. И сейчас я вам кое-что еще покажу. Третий шатун. Вот что у него за стоп там был. Двигатель стуканул. В принципе, друзья, все. Больше пока снимать ничего не буду. Буду звонить владельцу машинки, что он будет решать. Или контрактный покупать, или этот ремонтировать. Но это будет уже другое видео. Всем спасибо, кто смотрит. Всем до свидания. Всем пока. Подписывайтесь на канал. Всем привет с Кузбасса. Вот двигатель я вытащил с Mitsubishi. Как вытащил, пока не откручивая коробки, не снимая. Поддон у меня был снят, и пришлось снять масляный насос. Как видите, вот на земле на полу лежит масляный насос. Для того, когда его маленько поворачиваешь сюда, вот когда вводить его надо будет со своего места, масляный насос, поддона не было, упирался в привод шрусов вала вот этого. То есть масляный насос открутил, убрал, вот цепь осталась. И тогда его чуть-чуть вниз опустил, двигатель ниже туда, вытащил из коробки, вниз приопустил, вот так его поднял, то есть вот это вот перед вверх приподнял и вывел его вверх, вытащил. Не знаю, как буду устанавливать. Здесь снял сцепление ему, корзину с диском. Диск у него все лысенький, и пружины все болтаются под замену. Для чего это все делаю? Сейчас маховик откручу. Пришел двигатель, привезли, то есть привез двигатель контрактный. Вот он стоит. Сейчас по нему расскажу. По Mitsubishi позвонили хозяину этого авто. Он сказал, что будет искать двигатель. Вроде как нашел такой же двигатель. Теперь буду сейчас этот снимать. Тот привезет, и буду показывать, какой привез, и установку. Ну все, всем пока. Еще раз до свидания. Подпишитесь. Всем привет и пока. Ну вот по двигателю решил клиент, что будет покупать контрактный. Уже вроде как нашел такой же двигатель. Ну и все, теперь буду снимать двигатель и сниму видео потом уже по установке того двигателя контрактного и какой он привезет. Еще раз всем спасибо, до свидания, всем пока. По Mitsubishi позвонили хозяину этого авто. Он сказал, что будет искать двигатель. Вроде как нашел такой же двигатель. Теперь буду сейчас этот снимать. Тот привезет, и буду показывать, какой привез, и установку. Ну все, всем пока. Еще раз до свидания. Подпишитесь. Всем привет и пока. Ну вот по двигателю решил клиент, что будет покупать контрактный. Уже вроде как нашел
такой же двигатель. Ну и все, теперь буду снимать двигатель и сниму видео потом уже по установке того двигателя контрактного и какой он привезет. Еще раз всем спасибо, до свидания, всем пока.